запустили автомобиль, что тут компенсаторы, давление у нас кило 200, наверное. По температуре сейчас посмотрим и скажем. Температура, ну, 75 где-то, ближе к 80. Ждем, ожидаем, посмотрим, что будет на горячую. Вот получается у нас самый пик. Килограмм 900 где-то, вот так вот. Здесь, короче, простой вариант. Поменять гидрики 16 штук. Ну, дабы, чтобы не баловаться, чтобы ты сейчас 8 какие-то, если выбиты, поменяешь, а 8 твердые, то есть, чтобы потом все не застучали. Чтобы поднять давление, вот это вот, нужно будет башку, скорее всего, другую поставить, потому что тут распредвалы, получается, распредвалы 1, 2, левый, правый, правый, левый. Вот. Там, скорее всего, в постелях уже выработка, потому что, смотри, я даю газу, масляный насос работает вообще идеально просто. До 3 килограмм набирает. То есть это не в масляном насосе дело. Вот так вот. Короче, есть дорого-богато, есть качественно, ну, в смысле, в плане качественно и просто. Смотри, получается, вот 3 компенсатора у тебя вообще прожимаются. Один вообще залипший, вот смотри. Вот видишь, вообще залипший. Вот эти 3 прожимаются. Соответственно, 13 под вопросом. То есть, ну, у тебя цокает очень много. Вот. Что их менять, оставлять? Ну, вот они. Вот эти вот петухи и цокают. Вот так вот. По распредвалам они как бы, ну, в рабочем состоянии. Вот. А люфт, я тебе говорил, что вот эту вот постель нужно восстанавливать. Понял? Ну, я манометр не отключил еще. То есть, я сейчас еще масло поменяю, я еще сейчас замерю давление по-любому. Ну что, вот, короче. Слышишь? Или не слышишь? Или слышишь, не слышишь? Ну, короче, если по-серьезному, вот, работает, пока прогревается. Цокания нету. То есть, пока вот, ну, на холодный, понятно, там у нас 2700 было, 3700 вообще. Сейчас прогреется, посмотрим. Но пока вообще все так вот, огонек. Короче, вот, пик, температура, включенный вентилятор. И у нас здесь отсвечивает, сейчас вот так вот сделали. Короче, кило 200, кило 300 играет. При том, что у нас было 900, 1000. То есть мы выиграли, образно говоря, 400 грамм. Так что, Ренатик, мой братик, все огонек, качество не наш конек, работает.